Приехали мы на экскурсию, которая называется Саподера. Находимся, скорее всего, в Алании, да? Скорее всего, это Алания. Стоит $35 на человека. Брали тоже Саша. Сейчас приехали на таких джипах. На красном. Нас привезли сюда. Сказали пока ожидать. Будем ждать, скорее всего, группы так будут собираться. И будем выезжать. Ну а дальше уже посмотрим. Оставляем его! Oraya olmaz kardeş, içeri gir. Вот оператор коллега, Чамран. У него геру 3, у меня геру 3+. Камера у меня крутая.
Остановки будут. То есть чай, кофе, пиво, водка, сигареты. Главное гашиш. Гашиш главное. Тургут, вы что? Не-не-не, не снимайте нас.
Нас обратно уже после экскурсии откуда забирали. Так сказать, вот сейчас уже будут развозить по отелю. Где она? Сейчас возьмем еще одно интервью. Тебе понравилась экскурсия? Ой, много адреналина получила. Искупаться не рискнула? По колено зашла в воду, да? Водопада. И вид прекрасный, да? Как еда тебе? Более-менее нормально, пойдет. Голову не посадила, когда орала. Страшно было, когда к скалам подъезжали. Да, адреналин, да. А как обливались водой, да? Вот, обливались водой. Но мы, кстати, сделали, когда воду обливали. Вам понравилось, когда воду обливали? Воду обливались, когда это обгоняли. Вот он, кстати, вот он. Вообще, вот. Прям мне в лицо всего обливал. Ну скажите ваши впечатления. Вам понравилось? Да, понравилось. Купались? Не купались. Не рискнули? А мы искупались, да? Мы купались. Да, вы снимали, да, точно. Драйв получили? Орали, когда разворачивались ближе к выставку? Не очень орали, зато мы орали. Мы вообще визжали. Тебе понравилась экскурсия? Сильно орала? Голос кстати. Не рискнула искупаться? А почему? Боялась холодной воды? Мы искупались. Тебе понравилось?